Привет всем! Я нахожусь в шопинг центре э, в глубине, нет, не в глубине, на окраине э, Любляны. Тут собраны всякие центры с магазинами. Вот это, например, э, центр с кинотеатрами. Вот это, как я прочитала, казино. Э, вот там вот был прямо центр с магазинами и вот здесь, куда я иду, там наверное, тоже наверное, магазины. Ну и тут магазины, и там магазины. Вот там только Альпы, там тоже горы. Вот там тоже горы, и вот там горы. В общем, ну, вот тут какая-то железная дорога даже есть. Можно, наверное, и на железке сюда приехать. Только бы знать, как. Вот такой аппарат, пока не функционирующий. Уже, точнее, не функционирующий. Вот, нас сегодня просто отменили одну лекцию, поэтому я в брожу, гуляю. купила себе мочалку наконец. А, вот. А завтра выходной, послезавтра выходной, после послезавтра выходной и во вторник выходной. У меня четыре выходных подряд, а я не знаю, что делать. Я еще не придумала делать действительно. Наверное, надо, ну, немножко поучиться, найти, где учить советский эм, что-нибудь из родного питерского тоже поделать, погулять, путешествовать, может быть, встретиться с питерскими, эм, ну, тех, кого я встретила здесь. Вот так, вот он, горы, видите? Пока на этом я закончу свое прямое включение.